маленьких. Вот это самый красивый. Куда идем? Куда идем, рассказывай. На панораму идем? В ту сторону.
Придется подождать, чтобы яснее было. Горы красивые такие. Внутри самолет. Снаружи сам. Мы сейчас в Диогозе, между половинками того самого разбитого сердца. Забрались на вершину.
Юленька. Женечка, мы на качелях Сергенчек. Силькинчек. Есть небольшой холм, от которого открывается вид на 7 боков. Холм, говоришь, небольшой. Где он? Относительно этих гор небольшой. Туча какая большая. Приехали в ущелье Саруб. Природа очень похожа на природу Гетиугуза. Вот эта пещера называется Сим-Сим. Внутри горы находимся. О! Эхо! Смотри, рисунки он. Юленька, что там? Мы забрались в пещеру Сим-Сим. Самый внутрь, вот конец уже. Ничего нету. Там выход. Поворот, большая полость пещеры и выход.